Я считаю, что должны быть какие-то автоматические слухи, -то... то есть это должна решать громадами стабильности, а не единоличным. И мы здесь решаем, мы все граждане я не знаю, просто если нету просто, ну, вот, пойдите, посмотрите на какую-то площадку еще одну. Не, а просто не выкинуть, не просто этих 2 миллиона, сколько там хотите да, денег, просто, если они просто их выбросят, ну, ни на что просто. Да, и да, никого да. Даже какой да, да, просто да. то даже пользы никакой принесет. Надо просто что-то предложить куда то детям, у них здоровье есть, дети больные, просто им просто просто, там помочь, помочь подвезти деньги туда. Или просто, извините, куда-нибудь, извините, пивнёй, просто, это, ну, не сюда. Ну, вообще, парк, чтобы пограждали, мы, например, каждый день мы собираемся и идем в парк. Тут весело, тут можно бат еще познакомиться с а, кем-нибудь. Если мы... его закрыть, не так будет весело. Есть столько денег тратить э, на этот забор, по-моему, нет смысла. Лучше эти деньги отдать больным, э, военным, которые приходят за то на их нужды, на их лечение. Поэтому я думаю, что это мнение не только мое, но и мнение почти всех виничан.